пока нет, раколовка. Ох ты, пенцикадан. Друзья, всем большой привет! Сегодня я не один, сегодня мы с Романом. Роман уже поймал большую рыбину. Говорит, помоги, не могу тащить. А? Леска кончилась. Леска кончилась. Вот, Роман уже обрыбился. Едем, друзья, на остров. В планах пособирать немножко ягод. Проверить ловушки для живцов. Закинуть их в садок. В мешочки положить комбикорму, на этот раз не забыли, взяли. Вот наша обяжка, вчера мы на ней уже прокатились на нашем Шармаксе. Кто не смотрел, посмотрите предыдущий ролик. Скорость прибавилась, но если бы мы нагрузили столько вещей, сколько нагрузили здесь, то скорость бы заметно упала. Как мы видим, наша обяжка уже со стеклышком. С 2 попыток получилось у нас поставить. Осталось там буквально 2 стоечки крепежа, и наша обяжка будет со стеклом. Осталось еще поставить рулевое управление. И на осень по большой воде мы поменяем нашу лодочку и будем кататься с комфортом. Так, ну что, Роман, где у тебя там рыбина твоя? Сейчас вот, любит Роман у нас на ровном месте проблемы создавать. Мешок. А в мешке, догадайтесь сами с 3 раз, что там может быть в мешке. Камни, наверное, для сеток, нет? Или расчлененка. Одно из 2. Опа. Что, воняет? Нет. Значит, не расчлененка, или уже все. О, еще железка. Смотри, какая здоровая. Блин, как я ее на поисковом магните нашел. Да ладно, в другой раз. Ладно, погнали. Обкатку наш Шармакс уже прошел. Масло мы в редукторе поменяли. Так что можно теперь уже кататься в обычном режиме и давать полную нагрузку. Поехали. Сейчас посмотрим, как он поедет груженный. Слишком нос перегрузили, но сейчас посмотрим. По идее, он должен еще лучше. О! О! Красота! Загрузили нос лодки, и все пошло-поехало как надо. Нос больше не поднимается, лодка едет ровненько. О! Так что, чем больше мы сюда нагружаем, тем лучше она идет. Ну вот, мы прибыли на место, но как очутилось, опять что-то да что-то мы забыли. На этот раз мы забыли отдел другую энцефалитку, забыли мешочки для комбикорма. Так что придется комбикорм сыпать просто так. А комбикорм взяли?
черном пакете. А здесь нету? Черный пакет, наверное, там. Там. Так что сходи, комбикорм еще возьми. И топорик, да? И топорик, да. Вот видите, вовремя вспомнили, далеко хоть от ложки, лодки не отошли. А это вот красная смородина здесь была. Ну, во-первых, ее уже всю собрали, во-вторых, она вон вся уже высохла. Но вкуснющая, как бродила, перебродила, уже как вино получается. Ждем Ромку и пойдем собирать ягоды, ловить живцов. Все помаленьку. Погода нам сегодня пока благоприятствует. Местами идут дожди, но нас пока это не коснулось. Так, ну что, сегодня у нас дует северный ветерок. Это с одной стороны два огромных плюса. Первый плюс — это нет мошкары. Второй плюс — можно бесшумнее подкрасться к уткам с подветренной стороны. Что мы сейчас и будем делать. Ну, Рома у нас без железной палки. Дошли вот до такого прекрасного места, где вот круглый шиповник, он еще не зрелый. А вот такой продолговатый вишневого цвета, он все. Вот он уже отходит. Он как варенье, шиповник уже переспел. Как сладкое варенье. Вот до заморозков сейчас надо вот это все собрать. Вот именно вот такие вот вишневые, продолговатые. Угу. Ты рад? Конечно. Ромка сказал, что очень. Эти кусти, вот этот сорт. И там потом еще в одном месте я такой видел. Другой сорт, который круглый, они красные, твердые еще. А вот этот сорт, продолговатые. В этом году они тоже крупные, уже созрели. В общем, Ромку оставляю здесь, а сам обойду оба озера в надежде добыть утку. Увидимся. Вкусняшка. Остается вот только такие вот семена. Некоторые как-то умудряются чистить шиповник и делать с него варенье. Говорят, очень вкусное, обалденное варенье. Лично я не пробовал. Шиповник мы сушим и потом кипятком заливаем термос. Получается обалденно вкусный компот. Отвар шиповника получается. 2 года назад или 3 года уже назад, когда появился ковид, и мы все дружно заразились этой заразой, слегли в постель. С последних сил я поднялся, прошелся, собрал шиповника, и только благодаря этому шиповнику мы, считай, по большому счету, можно сказать, выжили. Все лежали так, все тихо. Подошли к озеру. Сейчас мы пройдем вдоль этого маленького озера, где стоят у нас ловушки, и потом с подветренной стороны попробуем подойти к тому большому, глянуть. Сегодня с ветром, возможно, получится у нас что-нибудь. Пошли. Вот здесь стоят наши ловушки. Вот этот сорт шиповника, он круглый и твердый еще. Его можно собирать, но это не то пальто будет. Он тоже мягкий уже, созревший, в принципе. Но по вкусу две большие разницы. Здесь никого, пошли на другое озеро. Так. Здесь никого. Попробуем
тут и расходить. Никого. Странно. Тут обычно всегда бывает. Может быть, и сидят где-то в кустах. Спрятались, заныкались. Но так на озере никого не видно. Ладно. Нет, так нет. Кш-кш-кш. Шли ягоды собирать. Правда. Что, как собирается? Ведро еще не заполнил? Вот наша стая. Уток не было. Или их вообще не было, или кто-то успел шугануть. Фу, употел весь, ну и жарко, блин. По одной ягодке ты много не насобираешь. Ты по две собирай. Так, ладно, пособираем тоже немножко. Ну, ягод, ты вот ведро положил на землю, смотри, и двумя руками. Нет, я имею в Раз. виду, что оно не горстями и висит, а по Два. одной ягодке. Ну вот, можно же и где рядом 2-3 взять. Нет, я так-то, да, его двумя руками так. Вон, буквально несколько секунд, вон, и 2 горсти уже нормально. Это самая полезная ягода, кладезь витамина С. Ты камеру выключил? Нет, она включенная. Да. Ну, пожалуй, выключим. Что тут смотреть, как мы шиповник собираем. Думаю, мало кому интересно. Постараемся еще собрать черемухи немного. Ну, если успеем, то хотя бы пару пакетов на заморозку смородины. Там кустик видели, Рома говорит. Вон. Смородина? А, вижу, да. Ну, потом. Вот, ветвями, кустами висит. Ветвя, ну собирай смородину, если не хочешь шиповник. Да ладно. Ведро возьми, да собирай. Тут на выбор, что хочешь, то и собирай. На вкус и цвет, как говорят. Главное собирай, да, не сиди на жопе. Ну, зачем сидеть? Сидя на жопе. Витамин, вот этот шиповник в аптеке, маленькая коробочка, продается по бешеной цене. И хрен не знает ее, где собирали. Может быть, доля обочин, дорог там или еще что-нибудь. А тут чистые, природные. А что, в аптеках продается прям в том виде? Да. И очень дорого, кстати, еще. А тут экологически чистый район. Никто здесь не ходил, никто не гадил. Помоек никаких. На чистых лугах. Где не ступала нога человека даже в этом году. Кто-нибудь продает так, ну типа собрали, продали. Не знаю, видать, кто собирает, тот не продает. Все-таки понимает ценность этого продукта. Так, ну что, ягоды ягодами. В общем, решили все-таки проверить наши ловушки сначала. Потом пособираем ягоды. Ну и потом по истечении времени вечером перед уходом еще раз проверим наши ловушки, но уже с комбикормом. Немножко наберем водички, надеюсь, потому что что-нибудь да все-таки будет у нас. Так, здесь у нас раколовка без комбикорма, без ничего. Или здесь не раколовка? Нет, раколовка. Ох ты, Янцикадан. И комбикорм не нужен. Даже сюда вот, ох ты, карась. Караси. Вон он аж вылез, блин. Продырявил это, раколовку. Тут смотри, тут карасей на целую жареху, блин. Вот это, конечно, все хорошо, но вот это, то, что он продырявил, блин, раколовку, вот это плохо. Вот такие вот карасики на жареху. Чего, я вообще не ожидал этого. Вот тебе и гальяны. Так, а что, для карасей возьмем, да, на жареху? Конечно, возьмем. Так, а куда нам? Пакета ничего не взяли, да? Пока туда же? Туда же. Давай, вот раз карась. 2 карась. О, какие здоровые караси, блин, вон. О! Вот это мы живцов поймали. Вот это живчики.
Вот эта раколовка у нас работала 3 карась. Четыре, блин, только раколовку продырявили. Наверное, вся рыба там вышла. 5. Так. Вот все-таки у нас раз, два. 2 гальянчика влетело. Раз. 2. Где ты? Два. 3. 4 гальянчика. Так, подожди. 3. 4. 5. 6 гальянчиков. И получается 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 карасей. Это 3 полноценные жарехи. Вот это мы живца половили. Ну круто. Карась это тоже хорошая рыба в жареном виде. Роман особенно уважает карася жареного. Так что это без всякого комбикорма. Единственное плохо то, что продырявили раколовку. Сейчас придется как-то ее подлатать. Ну и потом закидываю комбикорм и обратно. Если без комбикорма влетело столько, значит с комбикормом по идее должно влететь еще больше. Посмотрим. Сейчас все эти дела пока делаем. Включимся на остальной проверке. Вот у нас еще 1, 2, 3, 4, 5 палок. Одна палка уже сработала, можно сказать, на отлично. Здорово. Так, друзья, мы ловим живцов, чтобы наловить налимов. А налим вот он уже. Залез вот маленький детеныш налима. Вот такой на солнце сейчас, чтобы видно было хорошо. Это маленький налимчик. Тоже влетел. Видать, налим здесь не рестился. Ну что, живи, налим, живи. Расти, налим, расти. И приходи ко мне. Зимой на палочки. Блин, тут фалитка не лезет. Вон, пол-ведра рыбы уже у нас есть. Да иди ты сюда, ёшкин кот. Пойдем. Узкий городовой сейчас еще раз выйдет. Все, теперь латаем дыру, снабжаем комбикормом и кидаем обратно. Друзья, открыл бутылку, и там вот еще 4 вот налима. Налимчика, вон таких вот черных червячка. Это мелкие налимчики. Тут получается вот они, как червячки живут. 5 мелких налимов. Говорят, еще на Печоре налима нету. Вон он, где весь налим живет, оказывается. Это у них питомник. Разводятся здесь налимы, потом это все здесь весной заполняется водой, и они уходят по всей Печоре. А гальяны сюда не залезли. Видать, не пролезают, что ли. Ладно, кинем комбикормчику. Может, с комбикормчиком будет дело веселее. Так, ну что, приятно порадовала раколовочка. Неожиданный сюрприз. Опа. И очень, так сказать, приятный. Неожиданный, но приятный. Вон, пол-ведра рыбы уже у нас есть. Так, здесь у нас всяко разные. И бутылки есть. И верши. Всякий сброд, так называемый. Вот здесь верша пустая. Вот так вот. Где-то густо, где-то пусто. Но не забываем, что она у нас была без комбикорма. Но немножко-то было. Кстати, первый раз здесь галянов было много. Видать, что-то не так. Что-то пошло не так. Сейчас закинем мешочек свеженького комбикорма. И будем ждать результата. Так, закинули мешочек комбикорма. Надеюсь, следующая проверка будет более продуктивной. Раз. Вот так вот.
Смотрим дальше. Так, третья палка. Тудым. Тоже верша у нас здесь. И тоже пустая. Вот так вот. Не хотят лезть в вершу. Раколовки им подавай, блин. Где я вам столько раколовок-то возьму? Ну, сейчас закинем комбикорм, посмотрим, как дело пойдет с комбикормом. Четвертая палка. Здесь, наверное, у нас бутылка, да, тяжелая. Там, наверное, ох ты, налимчики, наверное. Вот в маленьких бутылках-то точно налимчик есть. Не могу. Не могу поднять ногу. Что-то есть. Ух ты. Нормально. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 гальянчиков озерных. Один речной гальян появился здесь и один налимчик маленький. Вот. Как бы неплохо. 11. Вот. Это без комбикорма еще вон такие вот. Раз, два. Это озерные. Вон, жук-плавунец. И один речной гальян. Вот что он здесь делает? Ладно, плавай. Речных поймать нам не проблема. Этот озерный. Так, 5. Сбился за счету. 6, 7. Вон 2 налимчика. 8, 9. Видишь, какие жирные, хоть их сам жарь. 9, 10, 11. 2 налимчика. Один упал в ведро, но нам он не нужен. Мы его все равно потом закинем. Сбился со счету. Вот жук еще. Вот еще один жирный какой есть. 11, да, я говорил? Угу. Ну вот. Это при том, что здесь не было комбикорма. Так что с комбикормом, я думаю, дело пойдет веселее. Бутылка эта все-таки работает. Не зря мы ее закинули сюда. А вот верши не работают. Так, это, с этим понятно все. Здесь же у нас еще вот что-то есть. Здесь только маленькие налимчики. Вон, раз, два, три. Обалдеть, сколько этих налимов здесь. Здесь только налимчики. Так что маленькие, если в следующий раз такое же будет, маленькие будем поднимать. Здесь маленькие не работают. Он просто не пролезает, наверное, по толщине здесь. В принципе, можно было сразу, ну ладно уже. О, смотри, сколько здесь маленького налима. Вон сколько. Как червячки. Угу. Это все маленькие налимчики. 6 штук. Не. Поднимаем сразу. Смысла не вижу их здесь мочить. Будем поднимать. Сейчас это комбикорм закинем сюда. Я просто думал, мелкие голянчики будут залетать. Но, видать, они не пролезают в это отверстие. Так что эксперимент с мелкими ловушками не удался. Эти ловушки у нас чисто для гальяна речного. Так что мы их поставим в другое место. Гальян речной тоже нужен для ловли язя, для ловли окуня, для ловли того же хариуса. Вот таких вот гальянов. Но такого, может, еще крупный язь возьмет. Но такого точно. Вот такого здорового, где он? Блин, как назло, сейчас еще не поймаешь. Вот он. Вот такого здорового. Никакой язь уже не возьмет, его только возьмет налим или щука. Сейчас снимаем мелкие ловушки. Ух ты.
у нас что? Тоже верша. Ну почему-то, видишь, верши пустые. Хотя самый первый раз две крайние поймали. Считай, почти по 20 штук. Может они как-то ложатся не так? Вот так лягут? Да нет. Не знаю почему, но они перестали работать. Не теряем надежды. И карась-то сюда не заходит, он же сюда может влезть. В раколовку лез, а здесь что-то, видишь, что-то не то. Но они были без комбикорма. Сейчас закинем, хотя какой-то комбикорм там же был немножко. Закинем с комбикормом и посмотрим. На свеженький комбикорм может что-нибудь и залезут. Вот так. Я здесь пробовал даже кастинговую сеть как-то кинуть. С первого раза все изорвал. Так. Ну и последняя палочка у нас осталась. Палочка, дай бог, выручалочка. Тоже верша. И тоже пустая. Как-то вот так. Раз на раз не приходится. Первые разы они ловили. Сейчас не хотят. Ну ладно, как бы то ни было, я считаю, проверка удалась. Приятной неожиданностью оказались наши карасики на 3 жарехи целых. Ну и сколько там? Около 20, наверное, гальянчиков. Ну, плюс к тем 46 или 47, это где-то уже около 60. И еще не вечер. Перед тем, как уйти домой, мы обязательно глянем и посмотрим, может быть еще что-нибудь залезет. Пока все. Закидываем еще несколько ловушек и идем дальше собирать ягоды. Как-то вот так. Вот и Ромка пришел. Помощничек. Сколько, Рома, ведер картошки? Ой, картошки. Черемух, ой, шиповника. Сколько ведер собрал? Ни одного. Я-то думал, он тихоря там собирает, наверное, думаю, кус нашел. Он, оказывается, ведро даже не заполнил. О, у меня чуть-чуть осталось. Рома говорит, сейчас я, говорит, свое высыплю, и будет полное ведро. Посмотрим. Я, говорит, смородину собирал. Как бы мне не хотелось наполнить это ведро, я, скорее всего, наверное, его наполню. Но просто Рома говорит, мы так ничего не успеем, ни ягод собрать, ни рыбы половить. В общем, не знаю, наполню ли я его. Ну, чтобы не возвращаться, давайте посмотрим. Сколько, 2 часа прошло? Прошло. 4, наверное. Не, какой 4? Часа 2, не больше. Проверим наши ловушки, хотя бы раколовочку нашу проверим. И пару ловушек. Ну, пошли посмотрим все ловушки. Такие недолго, да? Ух-то. Не хотят вершки лезть. Ух-то. Ну вот, в принципе, чего и требовалось заказать. Осталась одна у нас раколовка. Я ставлю здесь, что залезло 5 гальянов. О. Единственное, что работает, это раколовка. Так что
Опа, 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 красота. Енцикаден. На этот раз вон сколько этих гальянов. Красота. На свежий комбикорм налетели, так что вот так вот. 30 маленьких гальян, ну как, 30 гальянчиков озерных и 2 речных. Речные не выживут, так что пусть плавают обратно. 30 гальянчиков и один маленький карасик. Я его тоже взял для живца. В качестве живца для живца. Вон, смотрите, какие здоровые. Вот в России живут такая рыба, линь. Они достигают больших размеров. Вот этот озерный гальян один в линя, только маленький, линек. Вот, 31, и было там 17-18, 49 штук, почти 50 штук. И тогда у нас было 47, почти сотня без 4, 96. Да, Вера, вроде бы так. Отличный результат, так что все, что не делается, все к лучшему. С какой целью мы сюда пришли? Как вы видите, мы это сделали. Живцом мы запасаемся на зиму. Плюс к этому у нас уже есть ведро шиповника. Рома говорит, литра 3 смородины. Еще соберем немножко черемухи. Так что каждый день с пользой для дела. Как-то вот так. Ну а теперь закидываем в раколовку свежего комбикорма и идем собирать дальше ягоды. Рома говорит, не могу без ягод, не могу, так хочу собрать, все ведра заполнить хочет. Мы это сделаем, Роман. Ты рад? Конечно. Ты любишь готов так ягоды собирать? Он просто от ягод балдеет, говорит, ну не люблю я ягоды есть, ни компоту не люблю, но собирать одно удовольствие. Так что не сделаешь ради ребенка, пусть собирает. Да? Чем бы дитё не тешилось. Машкара звереет. Вон. Ближе к выходу уже. Пока вот такой результат. Пол ведра шиповника. 3 тут нету, но пару литров точно есть. Смородины. 3 жареных карасей. И но шиповник в ведро точно у нас уже будет. И остановились вот возле того куста. Ночью тогда уже по темноте я все собрать не успел. Короче, ведерочку еще черенок соберем, и можно будет идти на рыбалку, да, Ром? Не успеем. Ну, немножко пособираем. Ничего, часик соберем. 5:30 как раз часик порыбачим. Приступаем. Мало ведер взяли, так бы еще что-нибудь дособрали, да, Ром? Вот ее не собирать, тут ее собирать вот одно удовольствие, вот и она просто висит как виноград, я даже тянуться за ней надо. Переспелая, легко отходит. Вон, красота. Запасы надо делать. Любишь напиток с черемухи, Ром? Есть немного. Да. Компотик, да? Да. Нет. Ну, черемуху можно пособирать. А шиповник нет, да? Шиповник нет. Ладно, ты будешь собирать черемуху в следующий раз, я буду собирать шиповник. Так это то на то и выходит. Главное, чтобы по любви все было. Клюку рано еще. Кто сказал, что мы завтра поедем? А? А кто сказал, что мы в следующий раз завтра поедем? Ну, завтра не завтра, за клюквой точно рано еще. Бруснику, да, можно будет скоро собирать уже. А бруснику любишь? Не знаю, наверное. Не помню что-то. Не помню, люблю или нет. Вкусно. Ну ты даешь. Черемуху знаешь, да? Ладно, сколько соберем, то наше. Зато уже точно знаешь, если есть, то клюет. А хариус может быть и есть, но не клевать.
Ягоды только руками. Раз, раз, раз и все. Ведро полное. Так, черемухи валом, но мошкара сегодня вообще зверствует. На улице тепло. Мне кажется, на компотик на сегодня мы немножко собрали. И как-нибудь за остатками приедем в другой раз. До темноты сегодня собирать не будем. Попробуем немножко рыбку ловить. Сейчас скажем. Пойдем обрадуем Ромку. Ну что, Ромка? Собираем еще или поедем на речку? Конечно, поехали. Давай вот этот куст еще доберем. Сколько у тебя там? Ну, почти 20-ка, да? Почти полная. Минут 5 и готово было бы, да нет, папа. На речку, на речку. Я тебе предлагал, ты сам отказался. Говоришь, я рыбу не ем, я черемуху только кушаю. Машкары что-то много стало резко, да? Она, видимо, сейчас так и будет, пока чувствуется, что скоро холода. Нет, просто тепло, потеплело. Вроде даже ветер стих немного тоже. Она в жару ее нет, и в холод нету. А вот такая благоприятная, как раз жара вроде кончилась, а холод еще не наступил. Вот я нахерачит, блин. Переспелую, конечно, уже собирать к рукам прилипает. Ну, что теперь, аккуратненько. Зато уже самый аромат. Ну да, самое вкусное. Прошлый раз мы собирали, если 2-3 закинул в рот. А, ты половину съел, да? И Сегодня? хватит. Ну не половину. А сегодня сладкая, да? Но горсти 3-4 съел. Литра 3-4. Горсти. А в горсти ты сколько? Литр? Не, что? Ягодок 15 помещается. Самый кафель с ведра вот тогда. Не. Вот так вот содрал, смотри, вот с одного вот такого, Кучу. как это называется, маленького так Гроздь. грозди, хоп, как виноград. И он. Ладно. Блин, как вот уйти от такого? Вот как вот от такого уйти, а? Ну, соберем, потом пойдем. Ну что, подводим итоги. Че? Сколько? Надо спать. Почти литра 4, наверное, получается. Черемухи у нас стало. Чуть-чуть до половины не добрали. Зато литра 2 смородины и почти 1,5 ведра шиповника. Ну и карасиков на 3 жарёвки, еще полведерочка. Осталось до полного счастья еще уточку добыть и хорюсков половить. Ну, спасибо, остров. За рыбку, за ягоду. Поехали. Лиса. На берегу стоит лиса. Лисенок. Маленький лисенок. Надо было с зумом камеру. Легла на песочке.
Не боится. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Вообще ручная. А уши-то какие здоровые. Ушастик. Ушастик. Иди ко мне. Иди ко мне, иди ко мне. Вообще не боится. Блин, на кочке. Ну-ка. Что за ручные лисы тут у нас? Ушастик. Дай рыбку. Где рыбка? Тут? Сейчас угощу рыбкой ее. На рыбку, возьми рыбку. И вообще не боится. На. Ну, возьми, возьми. Блин, карась, прыгай. Ну, возьми рыбку, возьми. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Ну, бери рыбку, ушастик. Ушастик. О, о. О, бери рыбку, бери. Рыбу с головы вообще-то едят, а не с хвоста. Вкусная рыбка. Карасик. Свеженький. Да. Ты спасибо-то хоть скажи. Ну не зря приходила на бережок. Видали, да? Вот такой вот маленький лисенок и совсем ручной, даже не боится. Но иногда храбрость берет города, как говорится. Да? Ну, рискнул, вышел на берег, рыбку получил. Может, уже не в первый раз. Думаю, что каждый тут подкармливает. Кто не проезжает. Ладно. Красота. Так, Рома сказал, что хариуса... Ой, окуня ловить не будем. Будем ловить сегодня хариуса. Так что поедем по хариусу. А воронье-то здесь что, блин? Его, походу, за лисенком. За лисенком? Я так думаю. Смотри, сколько путей. Может быть, что-то где-то здесь лежит? Туша какая-то. Воронья столько и лисенок. Хотя, не сказать, был бы сытый, он бы рыбу не взял, да? Да. Не знаю. Я как будто лежал и ждал прям. Ну, может, я говорю, может, мы не первые подкармливаем ее. Поехали дальше. Так, остановились на перекате.
пару раз видели и слышали всплески, но ни блесну, ни мушку брать не хочет. Нет активности. Так что, Ромка, мы сегодня навряд ли что-то поймаем. Если он не хочет, то не хочет. Вот там вот неплохой плесканулся. Но не хочет. Бесполезно, поклевок нет. Че, сплавимся, так у него место попробуем, окушков. Думаешь, все-таки мушкару покормить? Ну, думаю, да. А я бы за куней не кормил. Ну, блин, хоть туману половим. А вдруг щучка будет ловиться. А самотеком кидай блесну. Тут на фарватере может крупный хариус взять на блесну. Когда без якоря мушка совершенно и блесна идет по-другому. Клюнула, да? А? Да. Попалась? Не знаю. О. Тащит, да, тащит, да. Опа, ушел. Хариус. А ты кидать не хотел. Видишь, там не тройник, а двойник. Но. Из-за этого, блин. Все-таки блесну хапнул. Нормальный такой харюзец. Был бы тройничок, может быть, не ушел бы. Надо поменять, заводное кольцо поставить и нормальный тройник, а все же руки не доходят. Мелко. Ладно. Ромка говорит, что домой поехали, да? Хариус не ловится, а окуня ловить не хочет. Ну ты видел одного? Хариуса видел. И хватит на сегодня. Было бы неплохо его еще хотя бы понюхать. Ну это надо было нухнуть, успеть. Не хотят, как хотят, упрашивать не будем. Как захотят, так и будем ловить. Так, ну что, вот день подходит к концу. Рыбалка у нас не получилась, но без рыбы, как вы видели, мы домой не едем. Нет хариуса. Половили карасей. Карась тоже очень вкусный в жареном виде. Да, Роман? Контейнер Арктика у нас сегодня пустой. Кстати, сегодня 3-й или 4-й день, как я кинул туда лед. Давай для прикола посмотрим. Ты так не достанешь. Так, открой дверь. Лед растаял, нет, за 4 дня. Бутылку достань. Да. Ну-ка, полностью растаял? Да. А нет, там по центру есть еще лед. Нету? Ну вода как? Теплая, холодная? Вода ледяная, вот сегодня, наверное, только-только. Ледяная, да? 4 дня. 2 дня точно он еще лед был. Контейнер ледяной, я специально не убирал его. Так что это вещь, особенно в жаркую погоду. Пенный напиток теплым уж точно не будет. Все. Спасибо, речка. Вот такой вот красивый закат солнца у нас. И
И погнали. На сегодня день подходит к концу. Завтра у меня рабочий день. Завтра? Послезавтра. Послезавтра. Но завтра у нас большая гулянка. Юбилей у Надежды Васильевны Жуковой. Это сестра... А? Завтра? Сегодня? Сегодня юбилей, да. Завтра гуляем. Так что поздравляем Надежду Васильевну Жукову с юбилеем. Желаем счастья, здоровья и всего-всего-всего хорошего. Завтра отметим на славу. Надеюсь. Днем рождения. С днем рождения, тетя Надь! Сегодня у нас также день рождения у Федора Николаевича Варламова. Федор, с днем рождения, счастья, здоровья, силы побольше, чтоб подольше порох был в пороховницах и чтоб все было так, как надо, как ты считаешь, Федор, нужным. Так что не болей, дядя Федор, и держи хвост пистолетом. С днем рождения! С днем рождения. У кого еще сегодня день рождения? Поднимайте руки. Всех, у кого сегодня день рождения, 31 августа, поздравляем с днем рождения. Вот так вот. А завтра 1 сентября. Тоже праздник. Кругом одни праздники, куда ни плюнь. Правда, этот ролик вы видите уже, наверное, где-то в числах так 5-6 сентября, может быть. Может, чуть позже. Но вы знаете, что 31 декабря, 31 августа всех именинников мы от всей души поздравили с днем рождения. Да-да-да. Ну а вам, друзья, всем спасибо за внимание. Всем пока. До новых встреч на канале Коми Рыбак. Увидимся. Пока-пока. Бею шерапета, да пакин я сеста, мед пройдет осе теплоход, вылеталочка даже, порт пристаня сейчас, лощин я Вильтелечка дечеч, корт пристани час, лещин ясати запілот. Рид колідни воле, метедники джола, ме бакин я свіді члени, кай чорнік не сикет, і абузе вщекит, но мила кивошливлеки. Кай чорнік не сикет, і абузе вщекит, но мила кивошливлеки. Часто джикволе, да дыджикаоле, сектед маларади теос, место чачи, нет гурджикаджи, да бер теплоходы соскон.